Доброго ранку, кажемо Марії Орловській, лікарю-натуропату і нашому постійному експерту з харчування, ну і відповідно також постійному експерту зі здорового способу життя. Доброго ранку. Доброе утро. Сьогодні домовилися поговорити про таку тему в продовження захворювань і як з ними боротися. І сьогодні будемо говорити про таку тему, як кашель. Ну, зазвичай я знаю, як кашель лікують люди, це якісь людяники. Ну, от, щось таке. Як, Марія, ви лікуєте або радите людям лікувати кашель? Всегда я вначале советую подумать о том, что конкретно вы хотите вылечить. Если вы не обращаетесь к врачу за точным диагнозом, то надо, по крайней мере, идентифицировать, откуда идет кашель. Может быть кашель от того, что стекают сопли в носоглотку, и тогда человек, особенно дети, поперхиваются и откашливают это. Это один кашель. Может быть кашель, вызванный воспалением миндалин, да, то есть начальная стадия ангины или что-то, какие-то катаральные явления в глотке, которые тоже могут вызывать раздражение и покашливание. А может быть кашель уже в более глубоких отделах дыхательной системы, начиная от трахеи, бронхов, и уже, конечно, при пневмонии там немножко другой характер и кашля, или его вообще нет, но тогда нарушается дыхание. Поэтому в первую очередь надо понять, откуда исходит кашель. Для этого, в принципе, достаточно секунду подумать, приложить руку к груди, да, и когда человек кашляет, он чувствует, где идет вибрация, откуда исходят кашлевые толчки. То есть, если ему облегчение наступает там в трахее, значит, это там трахеит, да. Если больше всего болит горло, и здесь все остальное не беспокоит, значит, это кашель верхних отделов. И тогда уже понятно, от чего можно леденцы, да, от чего они будут совершенно бесполезны. Поэтому начнем, наверное, с верхней части. Если это кашель, который вызывается стеканием по носоглотке секрета из носовых пазух, то мы говорили в прошлый раз, что делать при насморке, и здесь начинаем все по списку. То есть лечим в первую очередь насморк промываниями, полосканиями, турундами и так далее, и так далее. Если это кашель, который исходит из воспаления миндалин, тогда, конечно, важно заняться именно ими, ни в коем случае их не удалять, это очень важный орган иммунитета у человека вообще нет лишних органов, ни аппендицит, ни миндалины не являются на самом деле рудиментами и лишними органами. Если удалить миндалины, то у вас постоянные будут бронхиты сразу, то есть вот этот вот рубеж иммунной защиты вы себе удаляете. Поэтому даже если они воспалены, даже если они гипертрофированы, главное не кормить их тем, что вызывает поселение в них микрофлоры, то есть сахаром и мучным, и тогда они будут медленно уменьшаться. Для того, чтобы уменьшить там кашель, здесь действительно можно использовать какие-то леденцы, можно сделать их самостоятельно из меда и прополиса и имбиря. Сейчас много таких рецептов есть в интернете, можно почитать. И можно использовать полоскание. Если же у вас есть гнойные уже пробки в миндалинах или вы видите налет на горле, тогда полоскать надо очень аккуратно, потому что при полоскании может спуститься воспаление ниже. То есть полоскание используем только на красное горло, которое без гноя. В другом случае надо либо смазывать, например, вы можете полоскать сода, соль, йод горло, или, например, слабым раствором люголя, или буряковым соком очень хорошо полоскать, или, например, настоем календулы. А если вы видите гнойные пробки какие-то, тогда это место надо не полоскать, а смазывать ватным тампоном, то есть на палочку длинную, на шпажку или на что-то, да, только чтобы острия не было, наносится уже более концентрированный этот раствор там люголя или, например, того же там сода, соль, йод, и уже только смазывается, но не вызываются вот такие вот бурлящие движения. Чем еще можно? Водой с алоэ можно полоскать. Если это маленькие дети, то они полоскать не умеют, но их можно попросить хотя бы подержать во рту или просто пить очень мелкими глотками, чтобы оно, скажем, оставалось
В горлышке это может быть отвар ромашки, отвар шалфея, подорожника, может быть с мятой, если есть какие-то признаки, скажем, удушающего кашля, то тогда могут быть с эфирные травки добавляться. Если это, например, на ночь, то в идеале, или куда-то вы идете, то в идеале давать не полоскать, а смешать какую-то травку или вот то, о чем мы говорили, с какао-маслом. Например, это может быть смесь алоэ, меда и какао-масла. Или смесь, например, того же прополиса и какао-масла. В таком случае оно очень долго будет оставаться во рту из-за того, что жир будет, будет такую пленочку создавать и будет оставлять лечебный эффект. Само по себе какао-масло очень хороший продукт для боли в горле, потому что смягчает и предотвращает раздражение. Но плюс к этому оно замечательно транспортирует такие вот жирорастворимые продукты, как прополис, например, которые в воде не растворяются. Поэтому можно вот так вот делать. Если у нас идет уже кашель, который спускается в трахею, то тут важно определить, сухой он или влажный. Есть разные стадии кашля, и если лечить химическими препаратами, то здесь очень важно не лечить сухой кашель препаратами, которые там для влажного, да. Если это травки, то есть универсальные травы, которые подходят и для сухого, и для влажного кашля. И мы сейчас это разберем. Я отдельно вначале для сухого и для влажного, а потом вы поймете, что очень много трав можно применять при любом, и поэтому они так востребованы в нашей народной медицине. Именно вот там 5-6 трав, они практически всегда используются именно потому, что они универсальные. Если это детки, то мы знаем такие обычные таблеточки, которые продаются в аптеке, как мукалтин. На самом деле их состав это алтей, и это, наверное, один из немногих препаратов, которые я бы советовала, можно спокойно покупать в аптеке, потому что там практически кроме алтея больше ничего нет. Ну, есть, конечно, какой-то там крахмал, который соединяет, или просто берете корень алтея, мелите в кофемолке, делаете самостоятельно какие-нибудь шарики, выкатываете. Це універсальний. Алтей это универсальный, да, но для детей, в принципе, практически каждый препарат универсальный, кроме солодки, наверное. Детям можно девесил, душицу, мать-и-мачеху, подорожник. Это то, что можно детям, ну, буквально там с 9 месяцев, 10 месяцев, да. Вот. На самом деле дети младшего возраста довольно редко болеют кашлем меньше, чем годик, более глубоким. Вообще они не болеют ангинами однозначно, у них еще нет миндалин, поэтому никого не слушайте и сами не придумывайте лишние диагнозы. Дети до 2 лет ангиной болеть не могут, поэтому у них может быть либо от ушки болеть, либо уже сразу более глубокий кашель. Что еще? И сироп плюща. Я о нем говорила и при насморке, и вот укажу, что это очень хорошая вещь. То есть можно взять просто листья плюща и самому его сделать, либо в виде проспана, который продается в аптеках. Из специй детям можно куркуму. Смотрите, вот там, где мы говорили про горло и полоскание либо смазывание, куркума в Индии считается специей, которая сильнейший антисептик. То есть ею вытирают поверхности, ею моют полы, ею присыпают гнойные раны. Ну, в общем, везде, где есть возможность инфицирования, используется куркума, карри и еще некоторые специи, майоран, например. Она практически, ну, она немножко горчит, но не так, как там перец или чеснок, и поэтому ею можно делать тоже болтушки или смазывать, или полоскать горло. По поводу кашля, который сухой. При сухом кашле идет травматизация слизистой трахеи или бронха, и это очень болезненный кашель. То есть здесь самое главное – это смягчить кашель, чтобы он не травмировал нашу слизистую, потому что ее еще потом придется заживлять. Поэтому все препараты должны быть обволакивающими и смягчающими. Если из трав, то это клевер, липовый цвет, алтей, листья мать-и-мачехи, цветы коровяка.
И тут очень важно еще такие действия, как увлажнение воздуха. То есть обязательно открывать и проветривать. То есть мы когда заболеваем, мы там укутываемся, лежим, все закрыли, на улицу не выходим, и это очень сильно удлиняет процесс выздоровления. То есть даже если вы лежите под 3 одеялами, надо раз в 2 часа открывать полностью окна и проветривать, выветривать весь старый воздух, загонять влажный зимний такой воздух. Если у вас нет температуры там выше 38, то обязательно выходить хотя бы на 10-15 минут на улицу, подышать, не мерзнуть, а вот подышать, продышаться. Причем хорошо, когда выйти, делать такие дыхательные упражнения с медленным вдохом и медленным выдохом. То есть глубокое дыхание. Плюс к этому можно дуть в трубочку, просто в стакан с водой, ставить соломинку и дуть. Таким образом профилактировать пневмонию, то есть чтобы шла глубокая оксигенация, скажем, легких. И можно использовать при сухом кашле очень хорошо просто небулайзер, который продается в аптеках, по идее, для того, чтобы в нем разбавлять лекарства. Ингалятор. Да, ну ингалятор это одно, а небулайзер это другое. Ингалятор, он дает горячий пар, а небулайзер, он распыляет до микро-частичек воду, и она как бы глубоко проникает в легкие, как бы его смачивая. Ну вообще он создан для того... Да, он создан для того, чтобы в него растворять водорастворимые лекарства, но я советую в него просто ничего не растворять, использовать просто воду боржоми без газа или в содовую воду. Если это тяжелый приступ удушья, то допускается 1-2 капли спирта капнуть в небулайзер. Это вот как реанимационные мероприятия при, например, астме там, и так далее. Вот в таком случае идет, ну, это реально 1-2 капли, понимаете, да? То есть люди же могут переборщить, поэтому я очень внимательно следите за этим. Это именно если приступ удушья, то оно способствует вот моментальному расширению бронхов. Вот. И, ну я так хотів підвести. И даже если вы никаких трав туда ничего добавлять не будете, то вот само увлажнение, так же, кстати, как и полоскание, не обязательно доказано, что если человек просто при боли в горле будет полоскать водой без ничего каждый там час, то у него пройдет горло там в разы быстрее, чем если он не будет этого полоскать. То есть очень важно смягчать и увлажнять, понимаете, да, даже без ничего. Это уже дает колоссальный результат. И обязательно не сидеть дома. При влажном кашле это очень важно. И при мокром важно, но там как бы больше дренаж нужен. А при сухом это очень важно, потому что это именно и есть причина возникновения сухого кашля, понимаете, да? То есть замкнутое сухое помещение, лежим, не шевелимся, дренажа... Ну, и опалення и тому подобное. Да, если это уже приступ, который, сухого кашля, который идет похожий на бронхоспазм, то есть вот как коклюшный кашель, человек не может остановиться, то тут можно добавлять еще чабрец, душицу и багульник. Но в принципе вот даже тот же чабрец, вы понимаете, да, препарат, который может снимать бронхоспазм, но совершенно безобиден. Начинайте его добавлять в свои чаечки сразу, как только начинаете кашлять. Не ждите каких-нибудь осложнений. И еще, если есть удушливый кашель, можно пить отвар валерьяны. Он не только успокаивает мозг, но он снимает напряжение даже в бронхиальном дереве, и это очень, скажем, легкий такой способ выйти из этого состояния. И влажный кашель... мы добавляем тогда те травы, которые усиливают выделение мокроты. То есть мы понимаем, что у нас есть влажная, вязкая мокрота, и ее надо как можно больше, то есть помогать легким, это выводить наружу. Ни в коем случае нельзя блокирующие препараты применять, которые там, не знаю, уменьшают выделение мокроты, потому что это грозит потом пневмонией, застоем. При влажном кашле, и это, в принципе, и при сухом, очень важно обильное питье, и оно должно быть не просто обильным, оно должно быть даже не комнатной температуры, а где-то температуры 32-39 градусов. То есть температуры тела, чтобы оно максимально быстро всасывалось в организм, чтобы организм не тратил силы на подогрев этого и не тратил силы на охлаждение. То есть кипяток пить тоже не стоит. Он не усваивается в организме, так же, как и холодная вода. Ну, плюс к этому, чай, до речі, також? Вот чай, ни одно животное не пьет воду горячее, чем 40 градусов. То есть вы вот налейте собаке или кошке, она будет ждать ровно столько, пока она сможет это пить. Тобто
повинен бути, ну от котам і собакам їм легше, вони язиком вони то вже гаряче точно не зачерпнуть. А ми губами сьорбаємо потрошки і можемо гарячіше пити, та? Ну, смотрите, тут надо аккуратно. По крайней мере, дети никогда в жизни не захотят пить что-то очень горячее. Поэтому вот до 50 градусов... Вообще 39 считается, 40. Чай. Но я думаю, что если это вот начальная простуда с 37 температурой, когда мы говорили, что можно разогреваться, тогда может быть и 60. Вы как бы налили себе в чашку, а там уже там, пока начали пить, уже там 50. В принципе, поки сьорбаємо, воно ж охолоджується трошки там в роті. Да. Но если это дети, например, у которых во время кашля часто бывают рвоты, ну то есть вот рвотные позывы, то очень важно, чтобы вода очень быстро всасывалась и не было рвотных рефлексов. Вот в таком случае обязательно, чтобы вода была уже температуры тела. Тогда она будет прям во рту всасываться, и у ребенка не будет обезвоживания. Вот это очень важно. Насчет влажного кашля. То есть, смотрите, это может быть солодка, да, обычная, которая продается в аптеках, или которую вы сварите сироп сами дома, потому что она очень сладкая, ее просто надо проварить в воде, и вы получите густой сироп. Это может быть разные морсы, там, клюква, калина, брусника и так далее. Потому что при влажном кашле они еще дают и мочегонный эффект, то есть усиливают фильтрацию через другие органы выделения. Это очень важно. Нас зовсім мало часу лишилося. Давайте от щось найголовніше, буквально у нас секунд 30 лишилося ще. Ну, вот, например, та же липа, шалфей и цвет бузины подходит как для влажного, так и для сухого кашля, поэтому запомните эти растения, используйте их и имейте их у себя всегда дома и начинайте это делать заранее. И не забывайте, что помимо того, что вы принимаете внутрь, крайне важен массаж, особенно при влажном кашле. Это дренирующий массаж, когда массаж делается снизу вверх, то есть практически с начала ребер до самых плечиков, неважно, ребенок или взрослый, очень хорошо смазать медом, и чтобы мед прилипал к ладошке, вот так простукивая. Таким образом вы будете помогать выгонять эту мокроту с ваших легких, и она пройдет значительно быстрее. Еще есть спереди вот такие точечки, чуть ниже ключицы, P1, они отвечают за набор энергии в легкие, чтобы, когда особенно у человека приступ удушья, достаточно вот здесь очень сильно нажать, и человеку становится лучше. Не забывайте о точечных массажах пальца, да, вот эта вот часть отвечает за легкие, точно так же на ноге ниже большого пальца идут места, которые отвечают за легкие. Если вы в транспорте начинаете удушливо кашлять, и вам просто вот, ничего не помогает, вам придется выйти из маршрутки просто, можно взять ручку или свои там ключи, да, от дома, и найти болезненную точку на пальце, а она обычно есть в этот момент, и просто вот ее вот так вставить и очень сильно подержать. И у вас пройдет очень быстро, буквально в течение нескольких секунд, приступ удушья. Это акупунктура, она работает тысячелетиями, об этом тоже стоит не забывать. Що ж, дякуємо за багато корисної інформації, за поради. Мусимо за браком ефірного часу прощатися з вами, ну і рухатись далі до наступної рубрики. Рубрика «Культогляд» спеціально для вас.